Здравствуйте, меня зовут Ксения, я менеджер фитнес-клуба «Спарта», который находится в самом прекрасном городе Санкт-Петербург по улице Адоевского, 28. Сейчас мы находимся в нашей зоне отдыха. Обратите внимание, у меня за спиной установлен прекрасный камин, который доставляет комфорт и уют нашему фитнес-клубу, монтаж которого был произведен более 10 лет назад компанией «Домотехника». И сегодня мы пригласили представителей этой компании для полного ознакомления этого отопительного прибора. Здравствуйте, меня зовут Евгений Циня, и сегодня я хотел бы вам рассказать об уникальном камине бельгийского производителя компании Дамбар. Модель называется 83123. Одним из главных преимуществ этой модели является панорамное стекло. Находясь в любой точке помещения, вы можете наблюдать за красотой огня. Также в этом камине используется специальный материал, это специальная котловая сталь. И также здесь используется специальная керамика, такой достаточно очень термостойкий, жаропрочный материал, который не трескается, если ничего не происходит. Также хочу отметить очень удобный продуманный механизм открывания дверцы, что очень интересно, открывается по всему радиусу камина. Существует стереотип, что камин является исключительно домашним отопительным прибором, но я вам скажу, что это не так. Сегодня в фитнес-клубе «Спарта» мы увидели современный камин Дамбар в самом центре зала отдыха. Отсюда вывод, что камин можно устанавливать абсолютно везде, будь то это ресторан, будь то это фитнес-центр, будь то это бизнес-центр. Его можно установить везде. Поэтому, дорогие друзья, если вам понравилось наше видео, пожалуйста, подписывайтесь на наш канал «Домотехника», не забудьте ставить лайки, приходите к нам.